Ваш рассказ погружает в увлекательный мир невербальных сигналов, показывая, как язык тела женщины может с поразительной ясностью сигнализировать о сексуальном влечении, когда вы знаете, на что обратить внимание. Поскольку вы просили доработать пунктуацию и передать контент естественным, человеческим голосом, как в вашем вопросе от 13 июля 2025 года о истории «Тетя Аня», я отполирую текст с точки зрения пунктуации, грамматики и плавности речи, чтобы он звучал увлекательно, уверенно и располагал к общению, как харизматичный оратор, читающий сценарий видео для YouTube. Тон будет смелым, но уважительным, с акцентом на психологические аспекты и сохранением этической позиции, которой вы проявили интерес. Например, ваш вопрос от 13 июля 2025 года о стоицизме и влечении. Я также рассмотрю основную идею, как распознавать эти первичные сигналы, сохраняя при этом изысканность и соответствие содержания вашему акценту на эмоциональной и физической связи. Представьте, что она стоит прямо перед вами, ее тело дрожит от едва сдерживаемого желания, посылая сигналы настолько явные, что их невозможно не заметить, если знать, куда смотреть. Большинство мужчин не замечают эти тонкие, сексуально заряженные сигналы, но что, если бы вы могли прочитать ее молчаливое томление? Что, если бы вы точно знали, что она хочет близости прямо здесь и сейчас? В ближайшие несколько минут я расскажу вам о явных, первобытных сигналах, которые подает женское тело, когда оно возбуждено и жаждет ваших прикосновений. Оставайтесь со мной, потому что после этого видео вы никогда не упустите шанс заставить ее хотеть вас сильнее, чем когда-либо. Прежде чем мы начнем, сделайте мне одолжение, нажмите кнопку «Мне нравится». Это поможет нам продолжать делиться с вами этими важными идеями. Если вы еще не подписались, нажмите на кнопку «Подписаться» и на колокольчик, чтобы не пропустить новый контент. Давайте начнем. Женщины не всегда инициируют секс так же открыто, как мужчины, но их тело говорят громче слов, когда они с тем, кого действительно хотят. Вместо того, чтобы открыто выражать свои желания, они посылают тонкие, подсознательные сигналы, которые кричат о влечении. Вот 4 ключевых признака, на которые следует обратить внимание, подкрепленные психологией, которые выдают ее желание. 1. Покусывание губ. Молчаливое приглашение, когда женщина облизывает или кусает губы, это не просто случайная привычка, это мощный признак сексуального возбуждения. Психологические исследования невербального поведения показывают, что покусывание губ – это реакция на нервное и эротическое напряжение. Когда она сталкивается с сексуальным стимулом, таким как вы, ее тело реагирует инстинктивно. Ее губы могут слегка припухнуть от усиленного притока крови, и она покусывает их, чтобы снять нарастающее напряжение. В голове ее могут роиться возбуждающие фантазии, которые она слишком застенчива, чтобы высказать. Этот успокаивающий жест намекает на то, что ее мысли становятся откровенными. Если вы заметите, как она прикусывает губу, глядя на вас, возможно, она представляет ваши губы на своих или ваши руки, исследующие ее тело. Это тихое, но недвусмысленное приглашение. 2. Точка прикосновения, теплый зов прикосновения. Это способ женщины показать свое влечение, тонкий, но неоспоримый. Исследования показывают, что когда женщина возбуждена, она не всегда бросается в ваши объятия, но ее тело жаждет близости. Она найдет повод слегка прикоснуться к вам, например, погладить по бедру или нежно погладить по затылку. Психологи называют эти, казалось бы, незначительные прикосновения мощными индикаторами сексуальной готовности. Если ее руки перемещаются к более интимным зонам, таким как поясница или внутренняя сторона бедра, она прощупывает почву, наблюдая за вашей реакцией. Эти действия подпитываются окситоцином, гормоном любви, который вырабатывается во время возбуждения, побуждая ее подойти ближе. Чем смелее ее прикосновение, тем яснее ее послание. Она ждет, когда вы сделаете следующий шаг. 3. Бедра. Древний знак веками женские бедра символизировали плодовитость и сексуальную энергию, поэтому неудивительно, что возбуждение меняет ее движение. Когда женщина возбуждена, ее бедра покачиваются более выразительно, шаги становятся плавными и полными страсти. Эволюционный психолог Карл Греммер обнаружил, что эти едва заметные изменения в походке сигнализируют о повышенном осознании своего тела и инстинкте привлекать ваш взгляд. Она не просто идет, она выставляет себя на показ, ее движения намерены, почти гипнотически, чтобы подчеркнуть ее изгибы.
Когда вы замечаете, что ее бедра двигаются в особом ритме, словно в танце, призванном притянуть вас ближе, это не случайно. Она соблазняет вас, пусть даже подсознательно. 4. Точка взгляда. Окна ее желания. Если ее взгляд задерживается на вас дольше обычного, вы уже чувствуете ее интерес, не осознавая этого. Глаза раскрывают больше, чем мы думаем, особенно во время возбуждения. Когда женщина испытывает влечение, ее зрачки расширяются, это реакция на дофамин, гормон удовольствия. Исследования показывают, что даже короткий зрительный контакт может вызвать сексуальное возбуждение. Если она продолжает ловить ваш взгляд, даже когда пытается отвести взгляд, ее мысли становятся более смелыми. Она может покоситься на ваши губы или скользить взглядом по вашему телу, разглядывая вас и фантазируя о том, что может произойти дальше. Эти повторяющиеся взгляды – ее способ оценить момент. Скрыть желание. Правда в том, что женские сексуальные сигналы, часто они тоньше, чем у мужчин, но не менее сильны. Когда она прикусывает губу, прикасается к вам, покачивает бедрами или смотрит вам в глаза, ее тело говорит то, что она не выскажет вслух. Психологи подчеркивают, что распознавание этих невербальных сигналов и реакция на них не только усиливают сексуальное влечение, но и углубляют эмоциональную связь. Поэтому в следующий раз, когда вы заметите эти сигналы, не медлите, смело шагните вперед и встретите ее желание лицом к лицу. Спасибо за просмотр, Псич-институте. Обязательно поставьте лайк, поделитесь этим видео и подпишитесь, чтобы не пропустить еще больше важных идей. Оставьте комментарий ниже, замечали ли вы эти сигналы раньше и как реагировали. Мы хотим узнать ваше мнение. Увидимся в следующем видео.